Вот наша троечка. Троечка решила Последний день. день, да. У нас вот эта вот красавица Сегодня эта девочка улетает. Малышка. улетает. Ой. Не надо свистеть. Не надо Они свистеть. есть, побежали. Нет, нет, малыши, давайте сюда. Они думают, это их команда к принятию Да, пищи. это безусловный рефлекс, блин. Ужас какой. Малыши, Прикол. извините. Ты что-то не тот сигнал Не тот дала. сигнал подала, думала, они просто внимание привлекут. Что ты делал? Сфотографируемся, пойдем. Ну теперь они есть бегут. Все. Я вас фотографировать хочу, ну что вы. Хотя бы в одну кучку посидите.